Жили-были лиса и заяц. Была у лисы избушка ледяная, а у зайца глубиная. Вот. Хорошо. Когда весна пришла, у лисы избушка растаяла, одна лужа осталась. Хорошо. Пришла мокрая лиса к зайцу, да и говорит: «Зайчик, зайчик, убегайте, пусти меня к себе пожить. А зайка добрый такой». «Конечно, конечно, лисичка-сестричка, проходи, не стесняйся, только не наследи тут мне». Хорошо. Пообжилась лиса у зайца, пообсохла, и решила лиса выгнать зайку. Обжилась лиса у зайца, пообсохла.